Я сейчас нахожусь на территории города Моршин и хочу показать речку Бережниця. Смотрим речку Бережниця в городе Моршин. Такая небольшая река течет на окраине города, почти что на окраине, недалеко автостанции. Тут интересно, это когда с труб, таких бетонных труб вытекает. Это первый раз такое зрелище вижу. Ну, вода такая довольно-таки чистая. Даже дно видно, река, слава богу, не такая, не загрязненная, как многие другие реки, что я видел. Вода довольно-таки чистая, это уже хорошо и приятно. Такой мост с таких бетонных турбин, труб. Оригинальное такое изобретение. Сейчас попробуем на речку с моста посмотреть. Такой интересный оригинальный мост с бетонных труб. Это уже речка Бережниця с другой стороны моста. Она, кажется, течет недалеко возле автостанции. Ну, заодно можно будет окрестности посмотреть. Такой осенний пейзаж. Тут с другой стороны моста поток более такой медленный. Ну, я думаю, можно завершить такой свой небольшой обзор-репортаж речки Бережниця в городе Моршин.